Я вот вспоминаю, вот я засыпаю и вот так начинаю. Какая жиза. Какая жиза. Это вообще жесть. Короче, я храплю как слон, блядь. Я храплю как слон. Это просто мандец. И это мешает огромному количеству людей. Огромному. Но в этом есть свои плюсы. Я всегда сплю один. Всегда сплю один. Вот. Если есть хоть малейшая возможность положить меня в одного, я всегда сплю один. Вот, потому что так как я храплю, это я и на вдохе, и на выдохе. Ну, в обычные дни как бы, ну, можно еще там как-нибудь. Там, все зависит от того, насколько человек крепко спит. Но, бля, если я выпью, а если уж тем более мы где-нибудь там напились, какая же...